Здорово, друзья, самокатеры. Сегодня такая легкая видюшка будет, профилактическая. Пока ехал на работу, у меня заскрипела дека. Так явно заскрипела, раньше не обращал внимания. Но, кстати, в одной видюшке там скрип есть. Это проходовые качества. Тут я камеру ставил под колесо. Там слышно, что скрипит. Скрипит это дека. Проверил все, ничего, не амортизаторы, все нормально. Скрипит, я думаю, что гидроизоляционная прокладка, которая тут, скорее всего, она трется по деке. И, ну, а как ни крути, хоть тут и металл, хоть тут все усилено, ну, шевелится металл по-любому. Ну, ваше тратить время я не буду. Сейчас я все это откручу и посмотрим дальше. Для вас это мгновение, для меня, в принципе, тоже. Не больше минуты я откручивал все это дело, потому как для родных болтиков, вот они под шестигранник, я обрезал шестигранник и с помощью шуруповерта и битки. А битка нужна, потому как вот эти родные болты я вот на такие поменял в Паттайе. Ну, тут сиденье крепится. В общем, все откручено. Снимаем деку. Ну, что могу сказать? У меня были какие-то, ну, такие смутные какие-то внутренние переживания после поездки по дождю. Думал, может, здесь обнаружится какая испарина. Нет, все здорово. Все здорово. Тут под проводами все сухенько. Никакой испарины. Ну, значит, это опять же очередное видео. Что гидроизоляция у него, ну вот видно, вот он герметик вот так намазан китайцами, это углы, а основное это вот такая вот прорезиненная прокладка. Я думаю, что она скрипит. И как избавиться от скрипа? Ну, я вот буду избавляться вот так. Это литол. Ну, намажем литолом. Сейчас намажем. Да, в принципе, что уж интересного, сейчас намажу, поставлю на место. Уже в следующем видео я расскажу, помогло, не помогло. Все, всем пока.